Благодарим партнеров проекта: Челябинвестбанк, сеть аптек «Классика», компанию IZ и мебельную фабрику Юнусов ИК. Исәнмесез, кадерле дуслар. Хәерле көн. Ишпешмак, бишбармак, губадига. Для любого татарина эти слова звучат словно песня. Сразу представляешь себе щедро накрытый стол. А каждая татарочка должна уметь готовить эти блюда. Кто из наших участниц самая лучшая хозяйка? Биктиздем белербис. Смотрите сегодня в программе: долгожданный гость из Казани и главный кулинарный критик. Чем порадуйте скромного татарина? Пирог, который того и гляди улетит, и суши по-татарски. Кадерле дуслар, сезнең каршыгызда гүбәдия. Жюри подводит итоги последнего испытания проекта. Бүгенге бәйге тәмамланды. Кызларыбыз барысы да бик уңышлы чыгыш ясадылар. Об этом и не только прямо сейчас. Кулинарное испытание татарочек продолжается. Пельмени сварены, стол накрыт. Самое время появиться жениху. Сегодня в роли главного гостя настоящий кулинарный эксперт. Руслан Шарафудинов знает все секреты татарской кухни и щедро делится ими со зрителями канала ТНВ и программы «Хазина». Так что его мнению, безусловно, можно доверять. Ну что, Кызлар, какой шикарный стол у вас. В любом случае, не ты готовил. Нет. Понятно. Каждая участница приготовила дома свой любимый десерт. А теперь его предстоит презентовать и, конечно же, угостить наше строгое жюри. Кадерле дуслар, сезнең каршыгызда гүбәдия. Минең дәвәнием, әнием. Татар халкының ашларын, ашамлыкларын әзерләү тик әнием өйрәтте. Һәм дә әнием. Это губадия. Это обязательное блюдо на любом свадебном торжестве. Оно многослойное и очень многозначное. А также это блюдо готовится при имя наречения. Губадия, коштеле, баурсак. На нашем столе все, чем богата татарская кухня. Впрочем, были и очень нетрадиционные решения. Пахлава с курицей и роллы по-татарски. Минем блюдом татар роллары называется. Роллары? Роллары. Чтобы рассказать о своем кулинарном творчестве, слов иногда не хватало, и тогда они пели. Güllerge unsa gülleri tiberelem iken ulda mini sağnığında kubelegimi tügeregim asıl kışımı sandıgaşım ulap jiberem iken ulda mini sağnığında kubelegimi tügeregim. Я влюбился. Все, выключайте камеру. Это Руслан еще пельмени не пробовал. Получится ли угодить настоящему татарину? Выключайте камеру. Все. Ну, Козлар, очень вкусно получилось. Молодцы. И если кео-пельмени сделаны по настоящему традиционному татарскому рецепту, то результат в конце должен быть вот такой. Пустая тарелка и радостная душа. Рахмет, Козлар! А теперь участниц конкурса ждет следующее испытание. Руслан Шарафудинов научит готовить одно из самых любимых татарских блюд – вак-балеш. Небольшой пирожок из дрожжевого теста, который запекают в духовке. Начинку они выберут сами. Вак-балеш может быть с мясом или сладкий, с рисом и курагой. Если к вам в гости приходит один человек, чтобы не делать большой зур-балеш, вы делаете культурненько вак-балеш. Поэтому, девочки, вперед, делаем основу, а потом будем начинку делать. Субуинда, поршкаен яна, кем кабызган улкаены. Сначала делаем основание из теста. Наш эксперт советует использовать для этого десертную тарелку. Затем начинка. Чем больше, тем вкуснее. Теперь защипываем, желательно красиво и аккуратно. И словно кастрюлю накрываем крышкой из остатков теста. Закрываем крышечку, такая небольшая тюбетеечка. Видите? Защипываем все это, и получается перепящ
превращается в вак-балеш. Молодцы. При желании вак-балеш можно украсить. Стоит отметить, что у девушек получилось очень неплохо. Вот мы раскрыли очередной секрет. Мотор Кызлар, мы предлагаем, чтобы было веселее. Каждый свой вак-балеш вы называете мужским татарским именем. Морячок. Морячок. Красивое татарское имя Морячок. Радик мне такие розочки дарил. Радик тебе дарил такие розочки, а замуж вышла за Зуфара? Рифнур. Рифнур? Очень интересно, оригинальное подвесие Рифнур. Магасун? Здесь вообще без слов самое популярное татарское имя. Мы отправляем их в духовку примерно на 30-35 минут при температуре 180 градусов. Китай Кызлар, аплодисменты! А пока участницы конкурса делятся впечатлениями. Сегодня самый последний этап, и покидать проект никто не хочет. До финала остался один шаг. Я считаю, что мы очень многое прошли. У нас позади был и сплав, и деревенский конкурс. Сейчас у нас был кулинарный. То есть, конечно, хочется дойти до финала. Буду надеяться. Столько всего прошли, столько было впечатлений, эмоций, и с девчонками так породнились. Будет, конечно, обидно, если будет такой исход. Итак, блюдо под названием вак-балеш готово. По мне так вообще красиво. Что ты скажешь, Руслан? Посмотрите, пожалуйста, мне кажется, молодцы. Биккумилле и вакут уздардам, понимаешь? То есть было очень весело, девочки и попели, и вкусно приготовили. И сейчас, когда камеры выключат, мы все это обязательно съедим. Приеду в Татарстан и скажу: челябинские, татарские девочки готовят сумасшедше вкусно. Вот так вот. Молодцы, Кызлар, всем большое спасибо. Спасибо, можно похлопать себе, Кызлар. Но пока радоваться еще рано. Нужно дождаться вердикта жюри. Уж они-то в национальной выпечке знают толк. Бүгінгі бәйге тәмамланды. Қызларыбыз барысы да бик оңышлы шығыш ясадылар. Барысы да бик матур итеп үзләренең эшләрен күрсәттеләр. Үзләре пешергән әйберләрне күрсәттеләр. Бик матур итеп бәлешләр ясадылар, пилмәннәр ясадылар. Шуңа күрә кызларыбыз барыбыз да матур, уңган дип әйтә алабыз. По итогам всего кулинарного конкурса лучшими стали Рената Гайдулина, Ирина Зарипова и Элиза Хужина. Все, испытания завершились. Впереди только подготовка к финалу. Работы предстоит много. И хочется, конечно, зрителей, которые придут на финальное шоу, не просто удивить, а сделать им приятный и хороший подарок. Поэтому вот этот месяц оставшийся – это большая кропотливая работа каждый день. Прощание в этот день как-то особенно затянулось. Конкурс закончился затемно, но расставаться все равно не хотелось. Ни с гостеприимным хозяином, ни с членами жюри. Жаль было переворачивать еще одну страницу в истории конкурса, ведь до его развязки остались считанные дни. Это было последнее испытание нашего проекта. Остается лишь запастись терпением и ждать. Впрочем, ожидание продлится недолго. Очень скоро мы узнаем имя победительницы конкурса «Татарочка-2014». А ты, дорогой зритель, имей в виду, до окончания интернет-голосования остаются считанные дни. Успей повлиять на итоги нашего проекта. Прощаемся на неделю и с нетерпением ждем новой встречи. Исенсау булыгыз. Келесі ұшырашуға қадар. Смотрите в следующем выпуске программы. Сборная татарочек на чемпионате мира по дзюдо. Подготовка к финалу. Участницы конкурса оценивают свои шансы на победу. Возможно, это будет Равиля или Камила. Может быть, будет Нафиса. Звездный десант. Кто примет участие в грандиозной церемонии награждения? Смотрите нас каждую среду и субботу на телеканале ОТВ. Более 300 претенденток. Десятки сложнейших испытаний. Каждый из них – это новый шаг к победе. 11 сентября в ледовой арене «Трактор» финал единственного национального конкурса
Татарочка 2014. Приходи на грандиозный праздник истинной красоты и таланта.